По второму разу как-то должен сказать, что это легче. Из Мюнхгаузена. Господи, как умирать-то надоело. Вот это вот все. Ну, в общем, спасибо. Мы неплохо поработали. Я горжусь вами. Вы молодцы. Вы знали, к чему, в общем, я думаю, каждый из вас к чему все идет. Но, как и в прошлый раз, мы отработали, что могли, то сделали, до конца отработали. Сейчас с аудиторией попрощаемся. Ну, а друг с другом будем общаться, я полагаю. Всем удачи. Да ладно, вы не плачьте, мы еще встретимся. Че вы? Зато прикиньте. Нам будет что вспомнить. Да. Я всю ночь не спал. Я просто пытался понять, читая соцсети наши, за много-много лет, мы за все эти годы после закрытия ТВ2 мы не смогли людям донести, что происходит в стране. Мне вот это обидно просто. Потому что читаешь комментарии, и там просто непрошибаемая какая-то в голове у людей вата. И я понимаю, что, похоже, мы просто эту войну проиграли. Просто люди не хотят этого знать. Людям нужны цветочки, птички. И сейчас закроют все СМИ по стране, и люди получат то, чего они хотели. Но они не понимают одного, что когда дойдет очередь до них, об этом вообще никто не расскажет. Мне тяжело от того, что в конечном счете для меня это очень важно, что мы все, кто хотел здесь что-то изменить к лучшему, ну вот сейчас, в этот момент времени, мы чувствуем, что мы не сумели это сделать. И то, что сейчас любой человек, говорящий на русском языке из России, становится врагом. Я отлично понимаю этих людей, живущих в Украине, которые спрашивают нас, а почему вы не сумели предотвратить этого? Это, конечно, трудно отнести к себе. Блин, ты ж старался. Блин, тебя из-за этого закрывают. Уже во второй раз. Ну, по факту ты же не сумел. Ужасно горько, ужасно обидно от этого. Так, всех видно, да, всех видно. Все, улыбаемся. Или нет, или плачем. Не знаю. Давайте улыбаться. Давайте улыбаться. До последнего. Снято. Все. Что это вы подписываете? Заявление об увольнении по собственному желанию. Вот. Люди смеялись, что это не совсем их желание. Сегодня я написала заявление об увольнении. Понятно, что это вынужденная мера. В первоначальном варианте было написано, что прошу уволить меня по независящим меня историческим обстоятельствам. Сказали, что так нельзя писать. Это не примут в налоговой инспекции. Пришлось исправить, что прошу уволить меня по собственному желанию, хотя это неправда совершенно. Я не желаю, не готова увольняться с ТВ2, потому что это моя жизнь. Ну вот Мутовкин всю жизнь здесь. С первого дня отработал. Я, честно говоря, до последнего момента не думал, что так все произойдет. Так быстро. Как будто вот что-то от тебя оторвали. Оторвали и все. И теперь это навсегда. Без ног, без рук. Вот так. А вот Полина Диденко, замечательная совершенно девочка, пришла к нам поработать. Вот и классно совершенно работала. И буквально за год стала очень профессиональным человеком. Я просто рада, что я в такие сложные времена работала вместе, за которые мне не стыдно. Я честна перед собой. Я надеюсь, что если вдруг у меня появятся дети, когда они меня спросят, что я делала в такие сложные времена, мне будет не стыдно ответить. Я не понимаю, что происходит вообще, совсем. А эмоции самые негативные, которые могут быть только. Если можно матерными словами, я бы сказал, но, наверное, ими нельзя. Очень плохо все, печально. Вот такие дела. Это конец ТВ2? Это хороший вопрос. Это хороший вопрос. На самом деле я не знаю. Я понимаю, что в нынешних
политических обстоятельствах мы, такие как мы есть, с нашими правилами работы, при нынешней власти мы работать здесь не можем. Мы несовместимы с этой властью. От нас же хотят, на самом деле, понятных совершенно вещей. И понятно, как сохраниться. Ну, просто ты не называй войну войной. Не рассказывай про войну. Ну, рассказывай, например, про то, что происходит в мэрии. Не хочу сказать, что эти все темы не важные. Они все важные. И даже более того, многие из них проблемные, естественно. Но вот возникает такая история, когда возникает одна большая важная тема, которая касается всех, даже тех, которые сейчас не хотят об этом думать. И это тема война, которую ведет государство, в котором ты живешь. Несправедливая война, которая коснется каждого. И нет сейчас ничего важнее этой темы. И то, какой ты профессионал, в конечном счете, фиксируется именно в этот момент. Ты либо рассказываешь про это, как надо, как считаешь нужным, как это требует от тебя профессиональные правила, либо ты не рассказываешь про это. Или рассказываешь про это так, как от тебя требует этого государственная власть. И в тот момент, когда ты начинаешь это делать, ты в этой профессии никто. И звать тебя никак. А мы все-таки прошли неплохой путь в своей профессии. Мы уважаем себя, уважаем людей, которые нас раньше смотрели, а сейчас читают. Поэтому мы будем работать либо по своим правилам, как мы работали до этого времени, либо не будем работать никак. Надеюсь, вы понимаете, как печально не по своей воле завершать то, чему отдал столько лет жизни. У всех сотрудников ТВ-2 сейчас такое настроение. Но, знаете, нам бы очень хотелось, чтобы наш любимый Томск запомнил нас, если не веселыми, то не сломленными.